Привет, ютуберы! Значит, нашему вниманию предоставлен костер, так называемый звездочка. Ну, как он делается, вы все понимаете, да? Тут просто берется сухостой. Это срубленные деревья, но срубленные еще полгода назад. Вот здесь участок очищается, поэтому они не совсем похожи на сухостой. Значит, сама конструкция ясна. То есть все деревья, все сухостойные, все жерди соединяются в центре. Горит центр. Значит, если не подкладывать в костер дровишки вот сюда вот, какие-нибудь там время от времени, да, мелкие, то он будет гореть, но будет, чахленько. Но тем не менее будет греть вот в радиусе вот этого черного круга, можно будет спокойно сидеть и греться. То есть это долгоиграющий костер. Можно ли готовить на нем кушать? Можно. Вот. Значит, пламя, конечно, не такое большое, как для обогрева. Там, допустим, там на 20 человек он не пойдет, а на небольшую группу туристов, выживальщиков пойдет. Вот. Значит, недостаток какой? То, что все равно следить за ним надо все-таки. И вот сейчас вот сейчас он в таком режиме горения он и будет находиться. То есть надо все время следить за ним. Хоть он и считается таким долгоиграющим, но тем не менее за ним надо следить. Сюда можно иной раз вот так вот подкладывать дровишки, вот, чтобы он горел нормально. Плюс какой? Не надо вот эти вот жерди рубить. То есть вы их приволокли, они сухие, скинули, и они горят. Вот. Этот костер у меня уже горит с самого утра. Я не знаю, может часов 6, может 7. Какие-то тонкие жерди уже сгорели, поэтому такой вот толстые жерди не стал использовать. Куда тут толстые использовать? Значит, в некоторых инструкциях в интернете смотришь, там пишут, то есть рисуют картинку, что жерди соединяются так вот в центре, здесь вот как бы впритык, не внахлёст, как вот здесь я внахлёст сделал, а впритык. И не рисуют костер-шалаш. То есть при разведении данного костра нужно строить костер-шалаш. И уже костер-шалаш дает старт горению вот этого костра звездочка. Вот. В принципе, все, что о нем тут рассказывать. Греться можно. Это, в принципе, это долгоиграющий костер. Дежурный такой костер. На ночь, на группу. Вот. Минус то, что вот надо прыгать через эти вот все жерди. Вечером не попрыгаешь, если света нету. Будут спотыкаться. А так, в принципе, костер неплохой. Мне нравится. Я не скажу, что он там какой-то великолепный, отличный. Но, в принципе, он свою задачу выполняет. То, что здесь можно малыми силами обходиться, следить за ним. И воду можно скипятить и что-то там приготовить. Большое ведро, конечно, на таком не повесишь. Надо больше делать звездочку. Вот. Я иной раз кидаю внахлёст жерди сюда, вот сверху кидаю впритык. Впритык не делаю. Вот он. Вот такой обычный режим горения костра звездочка. В принципе, неплохой костер. Вот так вот. Просто больше о нем что еще рассказывать. Я бы еще сделал подложечку. Вот сюда вот подкладывал бы, вот, чтобы вот жерди шли под наклоном вовнутрь. Вот так вот. Вот. И воздух будет поступать. Сейчас я этого уже не стал делать. Это классическая звездочка. Дальше можно уже выпендриваться как угодно. Воздуховод я никакой поддув не стал делать. А как-нибудь сделаю с поддувом. То есть получится турбозвездочка. Попробуем. Разные костры можно соединять, миксовать, а почему и нет. В принципе, на этом все.
Сейчас я поближе поднесу камеру, сблизи показать вам, как у меня лежат. В принципе, они могут лежать как угодно. Даже можно и внахлёст вот так вот ложить. Кто сказал, что так нельзя? Вот так вот. Кто сказал, что так нельзя? Это тоже будет костер звездочка. Вот так. Ну вот, в радиусе этого черного круга, вокруг него тепло. На этом все. Всем спасибо за внимание, всем удачи и пока.